Очень часто внутренняя работа обесценивается и говорится о том, что ну зачем так копаться в себе, ковыряться. И в этой самой формулировке очень много обесценивания. Копаться, ковыряться. Жизнь сама подскажет, говорят. Ну да, жизнь подскажет, она может постучать по голове и подсказать очень жестко. И это наш выбор, как мы хотим двигаться. Есть такое понятие в менеджменте управления по слабым сигналам. Мы хотим управлять своей жизнью по слабым сигналам. Мы что-то почувствовали внутри, почувствовали, что пришла пора или время что-то пересмотреть. Либо мы будем ждать вот этих внешних жестких сигналов, действительно подсказки от жизни. То есть каждый выбирает тот стиль жизни и развития, который ему подходит больше.